Так, ребята, первый свет. Владимиру даю его на разлов. Это приманочка у нас от Миноги. Приманка называется Купер в размере 5 дюймов. Вот в таком вот замечательном розовом цвете Hello Kitty. Вы просто посмотрите. Вовка, держи. Hello Kitty называется цвет. Как ты любишь. Он уже как замерзший альпинист стоит. Не может продеть в кольцо, да, Вовка? Трудно? Да. Тяжело. Он не приспособлен к зимней рыбалке. И, соответственно, такая у него тоже сейчас пойдет все так себе. А он без перчаток, у меня все хорошо. Рыбачим. Будем ждать результатов.